пришел в гости. Кто в Майдадыр. Майдадыр. А кто такой Майдады, Скажи, пожалуйста. Умывальник. Умывальник. Хорошо. А что он? Зачем он к нам пришел? Чтобы, когда не хочет чистить зубы, и почистить зубы. Да? А еще что? Папа, мы умывались. А мы? Чтобы вы умывались. Да. А кто утром из вас умывается? Все умываются. А зубки кто чистит? Сечите. А скажите, пожалуйста, а какой зубной пастой вы чистите зубки? У меня горькая. Горькая? Да. Не нравится да. тебе зубная А у меня сладкая. У тебя сладкая? А какой вкус у твоей зубной пасты? А Маринка? Марин? А да, клубничная. А вам хочется тайком от мамочки чуть-чуть, немножечко ее попробовать? Да. да. Ну, ребята, этого делать нельзя потому что в состав зубной пасты это химические элементы, которые именно должны бороться с вашими микробами на зубиках. А если они попадут в животик, то это будет очень вредно для ребенка. Понятно? Mm -hmm. То есть только использовать зубную пасту для очистки ваших зубиков. Уливать микробиков на зубках. А скажите, просто если мы не будем чистить зубики, что у нас будет? Кариес. Кариес. А что это такое? Это, это когда, когда микробы на и что делает с Они портят зубы. Портят зубы. Ребята, а кто же нам поможет в этом? У нас такая беда случится. Кто поможет? Мой зубной врач. Зубной врач, правильно. Детки, хорошо зубки мы почистили. В у нас будут всегда в порядке. Да? А чем мы чистим зубки? Зубной пастой и зубной щеткой щетка. молодцы. А к нам сегодня пришла еще щеточка, и принесла, показала, как нужно хранить зубные щеточки. И не Детки. Это... Детки, хорошо, Надя, правильно, не нужно. А еще, скажите мне, пожалуйста, а еще что нам нужно с вами? Можете мы, чтобы мы оно пахнет, какими травками пахнет. Мы с вами ромашкой, правильно, еще розой, клубника, еще лавандой, вишни и малинка. Тоже вкусная, да? Пахнет очень вкусно. Скажите, пожалуйста, а зачем нам утрички? Потому что мы будем у утрички. Зачем нам? Да, Микробы. Да, покажите мне свои ручки. ну-ка, покажите свои ручки. Посмотрите, наши ручки гладенькие или есть какие-то складочки, какие-то морщинки, есть. что у нас? Есть. Есть складочки. Есть складочки. А что в этих складочках может образоваться? Микробы. Микробы. А как нужно мыть ручки, вы знаете? Хорошо. Хорошо. мылом. Что мы сначала делаем? Намыливаем мой... на... На на руки. И как, тщательно моем где? Между пальчиками, Пальчик. да, тщательно, Пальчик. да. ладошки хорошо трём. А потом что мы делаем? Смываем. Ребята, а что нам нужно для того, чтобы мы соблюдали гигиену? Водичка. что ещё? Водичка. Водичка. А И ну, мы. Ну, думаю, что мы почистили уже губки, а сейчас мы ручки, Да? Да, хорошо, ребят. А кто такой Микол? Микроб это вредное живое, которое может попасть в организм и размножаться. Правильно. А что потом получается, когда вот микроб попал? Можно заболеваем. Так, да. так вот нужно смыть свои ручки. Да. Да. да чтобы микробы нас не одолели, да? Очень да. хорошо. Что очень хорошо. Очень тщательно муточки вот нужно и насухо вытирать Молодцы. Молодцы. Вы знаете, в состав нашего мыла, который мы будем тоже входят такие химические элементы, которые помогают бороться с микробами. Понятно? Да. Вот поэтому очень важно, что смотреть за столами и ручек и лица и ножек Ванечка и зубиков, тогда вы будете какие? Чистые. И самые здоровые. здоровые. Молодцы. И кров? Ужасные микроб. животные. Головные. Головные. И И Такое вот животное в живот. попробуем с вами что? Нарисовать подарок для Майдады. Полотенечко. Посмотрите, пожалуйста, все внимательно. Вот перед вами полотенечко. Какой формы вот полотенечко у нас? Прямоугольный. Так, а какой будет у нашего подарка? Розовый. Ребята, а давайте попробуем, какой я. Мягкая. Мягкая, да, на ощупь? Попробуйте, пожалуйста. Какое оно? Мягенькое, пушистое, да? Мягенькое, пушистое. Вот такое же полотенечко мы сейчас с вами попробуем нарисовать с помощью кушных палочек, да? И гуашь. Открываем все аккуратно гуашь, там есть такая крышечка, только аккуратно открываем, не спешим. Кто не мог, кому сложно открыть, поднимите ручки, я подойду, помогу вам. Ставим гуашь тарелочку. У вас есть круглая маленькая тарелочка. Поставили Так. И есть вот такая палочка у вас, да? Нужная палочка. Вот. Сейчас мы с вами будем переворачиваем листики. У вас там есть что? Контур. И начинаем закрашивать. Давайте сначала посмотрим, как это делать буду я. А потом будете делать выводы. Да? Думаю, они старшая группа сообразят, да. поэтому давайте с вами попробуем сейчас макнуть палочку. Да. Макнули палочку? палочкой. Да. Ваш. Да. Чуть-чуть, капельку. И да. с помощью, вот так я покажу. И вот так с помощью мы ставим вот такие маленькие точечки. Точечки, Итак, мы будем с вами рисовать ворсинки, которые на нашем полотенечке. Делаем ворсинки. Аккуратненько. Это пушистые такие ниточки, которые мягенькие-мягенькие в полотенечке. Да, детки, вы заметили? Один ряд, второй. И вот так у нас будут стоять ворсинки. По порядку.